Ассаламу алейкум. Добрый вечер, приветствую всех. С вами снова я, Варти Аслан, на канале Реалити. Сегодня 4 февраля 2022 года. Приветствую вас, друзья. И поехали. Мадина Торетто. Ассаламу алейкум всем. Ва алейкум ассалам, Медина. Машёвэль. Ва алейкум ассалам. Так, я буду читать ваши комментарии отсюда. New Horizons. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассалам, New Horizons. Машволь. Так, Робин Роу, алейкум ассалам. Всех приветствую, друзья. Опять, видимо, не пришло уведомление. Я это приблизительно не ко всем пришло. Определяю по лайкам, которые ставятся. Обычно лайков бывает побольше, когда люди ждут моего эфира, они ставят лайки. Но иногда уведомления не приходят. Мы знаем, что с нами всячески борются. Ну, посмотрим. Так, лунный свет. Ва алейкум ассалам. Фриман антипонизм Машвоэль. Ури Машвоэль. Леди Машьоэль. Шевега Машвоэль. Друзья, сегодня я хотел бы обсудить и рассказать вам немного, наверное, уже забывшейся истории нам всем, и рассказать и прочитать вам высказывание Валерии Новодворской, которая в позапрошлом своем стриме, когда я говорил про взрывы домов, я вам сказал, что скажу, ну, как обычно, вышел за эфирное время и не сказал вам, не процитировал ее вам. Поэтому и сегодня я постараюсь опять не забыть. Но первая тема, конечно же, которую я сегодня хотел бы рассказать, это варварский акт угоду ФСБ, совершенный в 1998 году казнью, убийством четверых инженеров. 4 инженеров. Начать я хотел бы наш эфир сегодняшний, отдавая честь их памяти, уважение их памяти, этих 4 инженеров, 26-летнего Даррена Хики из Сурея, 42-летнего Рудольфа Петчи из Девона, 46-летнего Питера Кеннеди из Кента, 48-летнего новозеландца Стэнли Шоу, проживавшего в Сурене. Эти 4 инженера были похищены 3 октября 1998 года в Чеченской Республике, в городе Джохари, в столице нашей страны. И 8 декабря были обнаружены их головы. Они были обезглавлены, и их головы нашли 8 октября. То есть почти через 2 месяца после их похищения, чуть более 2 месяцев, они были казнены. И в соответствии с английской христианской традицией я попросил вас поддержать меня и не писать пока комментарии и почтить минутой молчания память этих людей. Предлагаю не писать комментарии, 1 минуту помолчать вместе со мной.
Это малое, что мы можем сделать, проявляя уважение к тем людям, которые безвинно были казнены. Я абсолютно не сомневаюсь, что за этим убийством стоят российские спецслужбы. В частности, я могу с уверенностью говорить о тогдашнем руководителях страны России. Это, конечно же, Путин, это премьер-министр Примаков, это Сергей Степашин. И я хочу подробно вам рассказать, будет инсайдерская эксклюзивная информация, которую я вам зачитаю сегодня. Это заседание парламента Великобритании, момент похищения, после гибели этих людей. И хотел бы подробно разобрать эту ситуацию. Это смерти этих людей, это была колоссальная потеря для их родственников, невосполнимая утрата. У некоторых из них остались маленькие дети на тот момент, конечно, с тех пор прошло более 24 лет. И это самое малое, что мы можем сделать, почти память молчанием. И, конечно же, рассказать об этом, чтобы впредь постараться избежать таких вещей. Ну, кроме того, что это нанесло невосполнимый урон для семьи, для семей этих инженеров, также это понесло колоссальные потери для имиджа Чеченской Республики, для президента Масхадова, что в конечном итоге очень сильно повлияло на то, что мы, оказавшись перед лицом новой агрессии против фашистской России, остались практически один на один с этим монстром. Я в какой-то степени могу объяснить похищение россиян, военнослужащих, которые их происходили. Например, я даже могу в какой-то степени оправдательно отнестись, да, в какой-то степени к фашисту, похищению и потом уже гибели фашисту и садисту Шпигуна, который возглавлял концлагеря во время оккупированной Чеченской Республики в Первую русско-чеченскую войну. А затем он был снят с самолета, похищен, и он нашел свой конец в нашей стране. И это можно как-то объяснить, конечно, хотя это может быть и неправильно. Но этому у меня нету никаких претензий, как человеку, чеченцу, который знает, что такое Россия, что такое российская оккупация и их пытки, убийства и так далее. Но никак нельзя объяснить и никак нельзя понять, кроме как то, что за этим стоит Россия, то не действия наших людей, которые были в этом замешаны. Ну, кроме того, что стояла за этим Россия. То, что за этим стояла Россия, я еще считаю потому, что содержались эти 4 инженеров не на территории Чеченской Республики, а содержались они, по всей видимости, в Дагестане, на территории контролируемой России. И после того, как много было денег за них потребовано, до 10 миллионов было потребовано за них, эти люди получили, похитители, получили информацию, что Аслан Масхадов, наши силовые структуры проводят активный поиск инженеров. И после этого они были казнены. Во время рейдов, когда искали этих инженеров, около 60 заложников было освобождено, но на территории Чеченской Республики они не были обнаружены. И есть информация, что из Саудовской Аравии, и почему я это связываю с Примаковым, премьер-министром, который имел очень хорошие связи в арабском мире, поступила информация, что 20 миллионов, если я не ошибаюсь, была сумма, речь о 20 миллионах долларов,
за то, что их казнят. И вероятно, само приглашение их могло быть связано с тем, чтобы их заманить для того, чтобы казнить этих людей там. Им была предоставлена охрана, их охраняли, и Чечен Телеком пригласил представителей вот этой компании, которая и у бедной Чеченской Республики на тот период, после Первой войны, контракт, который заключался с этой организацией, составлял в пределах 300 миллионов долларов. Просто задумайтесь над этой цифрой. Представители British Telecom был Питер Кеннеди, и представитель Коллер Бристоу, адвокатская семья, которая затем потребовала у сотрудников Грейнджер, которые принадлежали эти инженеры, которые работали эти инженеры, затем подала на суд. А Чечен Телеком — это та, которая пригласила. И контракт был на 300 миллионов долларов. Это просто огромная сумма, которая на тот период, просто фантастическая сумма была. Давайте по порядку. Я ваши комментарии почитаю попозже, но сейчас я бы хотел рассказать, просто чтобы была картина. Итак, 3 октября 1998 года были похищены 4 инженеров, которые приехали для того, чтобы помогать Чеченской Республике. До этого были еще разные такие громкие похищения и во время Первой русско-чеченской войны, и после Первой войны. И происходили нападения, похищения против людей, которые по факту не имели никакого отношения к оккупации, к геноциду, к убийствам, военным преступлениям против Чеченской Республики. Они не только не имели ни прямого, ни косвенного отношения, они даже не являлись гражданами Российской Федерации. Это были иностранцы, которые помогали нам. И это очень сильно подпортило репутацию тогдашнего правительства, тогдашнего президента Аслана Масхадова. И это было такое очень сатанистская тактика российских спецслужб. Почему я еще считаю, что за убийством стоят российские спецслужбы? Это то, что сколько бы не было похищенных людей, сколько бы не было этих преступлений на территории нашей страны в межвоенное время, за которое, в принципе, несет ответственность масхадовская, чеченская, ичкерийская власть, этих пленных обычно не пытали. Пытками, истязаниями, жестоким обращением обычно занимались русские или же россияне. А именно 4 инженеров перед смертью их очень сильно пытали, к ним очень жестоко относились, их не кормили, им давали ведро воды, буханку хлеба, они очень истощенные были перед гибелью. И я считаю, что все-таки за этим стоит Россия и не чеченцы. Хотя, конечно же, чеченцы тоже прикладывали свои усилия на разные такие вещи. Охраняли этих инженеров чеченцы. Перед их похищением была предоставлена им охрана. Во время, когда они находились у себя дома, приехало более 20 вооруженных людей. Началась перестрелка. Несколько человек со стороны нападающих получили ранения. Один со стороны защищавших получил ранение. Но все же им удалось похитить
4 инженеров, 2 англичан и 1 новозеландца. И вот произошло то, что произошло. И в связи с этим я бы хотел вам прочитать из Independent выдержку того времени, 4 ноября 1999 года, через год после похищения и убийства. Я хотел бы прочитать эту статью. Семья 4 инженеров. Кризис в Чечне называется. Я еще хотел бы вам целиком прочитать ее, для того, чтобы вы понимали терминологию и акцентирование журналистов и других писателей на эту тему, связанную с тем временем и с теми событиями, которые происходили, которые очень сильно испортили имидж борцов за независимость, борцов за свободу, проливавших огромное количество своей крови, гибнущих чеченцев, других людей, которые защищали нашу страну. И очень важно отметить, и вот я вам сейчас зачитаю, Эндрю Банкомб, 4 ноября 1999 года, Independent пишет: кризис в Чечне, семьи обезглавленных заложников судятся с работодателями за халатность. Семьи 4 инженеров, похищенных и убитых в прошлом году в Чечне, должны возбудить гражданские иски против своих работодателей, утверждая, что они не выполнили свой долг по защите мужчин. Объявление последовало за следствием обвинения, наверное, здесь перевод через Google Chrome, поэтому может быть не совсем точно, в ходе которого выяснилось, что мужчин морили голодом и избивали, прежде чем обезглавить. Их отрубленные головы были найдены на обочине дороги к востоку от столицы Чечни Джохара. Здесь указано Грозного. Вестминстерский коронер доктор Пол Кнапман вчера постановил, что все мужчины были убиты незаконно. После расследования Эндрю Ирви, поверенный 3 сотрудников Грeenwich Telecom, Рудольф Петский, 42 лет, из Девона, уроженец Новой Зеландии Стэнли Шоу, 58 лет, из Адлстоуна, Суррей, и Даррена Хики, 26 лет, из Темзы, Детройт, Суррей, сказал, гражданский иск был почти наверняка. Ожидается, что семья 46-летнего Питера Кеннеди из Орлингтона, графство Кент, который был нанят компанией British Telecom после того, как компания решила, что посылать своих сотрудников в Чечню слишком опасно, должны сделать то же самое. Иск будет утверждать, что работодатели небрежно отнеслись к своим сотрудникам. Итак, господин Джервис говорит, что компания, которая воспользовалась советом специалиста по безопасности Control Risks, надеется, что люди будут возвращены в целостности и сохранности. Тон диалога был таким, что другая сторона очень позитивно говорила об освобождении наших людей, сказал он. Коронер вчера постановил, что доказательства содержания переговоров о выкупе неприемлемы. Однако The Independent понимает, что компания была близка к выплате 4 миллионов фунтов стерлингов похитителям, которые хотели освободить мужчин подвое. Старший детектив-суперинтендант столичной полиции Майкл Диксон, который расследовал смерть коронера, сказал, что несмотря на множество теорий, невозможно с уверенностью сказать, почему эти люди были убиты. Ранее в этом году расследование The Independent показало, что они были похищены по приказу высокопоставленного чиновника чеченского правительства, связанного с конкурирующей телекоммуникационной компанией. Я не знаю, о ком идет речь в этом, но это было очень важно, чтобы вы понимали. Мы понимали, что похищение людей, которое происходило, чаще всего были замешаны на самом верху, в том числе и в нашем правительстве. К большому сожалению, это прискорбный факт, но мы должны об этом сказать, потому что какой бы ни была правда, мы должны ее говорить такой, какой она есть. Вот, тот же старший детектив, суперинтендант лондонской полиции Майкл Диксон заявил, что после
того, как были поставлены Масхадовым требования перед силовиками освободить, найти этих заложников, было освобождено, об этом говорит нам лондонский полицейский Майкл Диксон, было освобождено 60 заложников, поскольку чеченские власти устроили вооруженные облавы в домах подозреваемых в похищении людей. Но господин Диксон сказал, что 3 британцев и новозеландцы не были обнаружены до тех пор, пока их головы не были найдены 8 декабря. Господин Диксон сказал, что господин Кеннеди из Кента, господин Петчи из Девона, господин Хикки из Сурея и господин Шоу, также из Сурея, находились под вооруженной охраной в охраняемом доме на окраине Грозного. Офицеры британской полиции, приехавшие в самопровозглашенное российское государство после убийств, заявили, что не могут найти конкретных причин, по которым были убиты мужчины. Оптимистический выпуск Роберт Джарвис, директор Grand Telecom, сообщил следователям, что как он понял, мужчины были схвачены после ожесточенной перестрелки между похитителями и 4 охранниками в доме. Он сказал, что был оптимистичен, что они будут выпущены, и добавил: у меня были все основания полагать, что их отпустят к Рождеству. Доктор Уэйт сказал, что осмотр тел показал, что все мужчины были крайне истощены. Следствие сообщило, что один из них, господин Петский, получил особенно ужасные травмы. По сути, этого человека удерживали, лишали еды, избивали, а затем ударили по голове, вероятно, прикладом, а затем его тело обезглавили, сказал доктор Уэйт. После слушания Анджела Браунинг, член парламента от консерваторов Тивертона и Хонитона избирательного округа, господин Петский, заявила, что она запросит дополнительные ответы у Министерства иностранных дел. Это был мучительный день для родственников, и следствие, к сожалению, оставляет без ответа много вопросов, сказала она. Да, на самом деле много вопросов возникает. Если похищать людей, похищать иностранцев, то, по крайней мере, нерационально и никак в логику не укладывается. Даже если это просто бандиты, то наносить урон, во-первых, они похищают иностранцев, дело становится очень известным, очень резонансным, и в это время эти люди вместо того, чтобы получить свои деньги, раз ради этого они совершают это преступление, они их убивают. Нету никакого объяснения. Если бы это были русские, если бы это был бы какой-нибудь шпигун, то их казнь, их убийство можно было бы как-то объяснить, да? Но здесь нет никакой логики в действиях, кроме той, что по той информации, что им нужно было их убить, и это убийство было заранее запланировано. Вероятно, те, кто принимал в этом участие, по большей части, конечно же, люди, наверное, не понимали, что они делают, да, если не считать там главных. И кто тот таинственный человек, который связан с конкурирующей телекоммуникационной компанией, который инсценировал захват вот этих людей. И откуда было 300 миллионов у бедной Чеченской Республики, которая должна была выплатить вот этой компании английской, британской, для того, чтобы установили телефонную связь. Очень много вопросов, которые мы постараемся сегодня, хотя бы немножко приблизиться для того, чтобы ответить на эти вопросы, так как это осталось на нашей совести, на нашей репутации, скажем так. И мы должны всячески с этим бороться. Так, я вам зачитаю заседание от 9 декабря 1998 года, том 322, страница 321. Господин Пол Хитч,
Херрифорд. Это и есть тот эксклюзив, который я вам хочу сегодня зачитать. Пол Кич, Херрифорд, частным уведомлением. Запросить министра иностранных дел по делам Содружества, сделает ли он заявление о трагическом убийстве 3 британцев вчера в Чечне. Государственный министр Министерства иностранных дел по делам Содружества господин Тони Ллойд: мой печальный долг сообщить Палате представителей, что вчера вечером министр внутренних дел России Степашин подтвердил нашему послу в Москве, что, как мы опасались, останки, найденных в Чечне 8 декабря, принадлежали Дорину Хикки, Питеру Кеннеди, Рудольфу Петчи и Стэнли Шоу, 4 жертв, похищенных в Грозном 3 октября. 3 из жертв были гражданами Великобритании и 1 из Новой Зеландии. Мы выражаем наши соболезнования всем семьям и правительству Новой Зеландии. Мы глубоко опечалены и возмущены этим варварскими и бессмысленными убийствами. Моя правая дорога, тоже перевод через Google Chrome. Друг министра иностранных дел сегодня утром встретился с министром иностранных дел России Ивановым, который передал соболезнования российского правительства. Во время этой встречи министр иностранных дел попросил министра иностранных дел Иванова поговорить напрямую с президентом Масхадовым, президентом Чечни, чтобы мы могли точно выяснить, что случилось с заложниками, и обеспечить преследование и предание суду виновных в этом гнусном преступлении. Жертвами стали ни в чем не повинные люди, помогавшие восстанавливать разрушенную войной инфраструктуру Чечни. Наши первые мысли должны быть о семьях жертв. Мы можем только представить себе ту боль, которую они должны испытывать при этих разрушительных новостях. Министерство иностранных дел, полиции и работодатели жертв находятся в тесном контакте с семьями, чтобы предоставить любую помощь и совет, который они могут в это самое травмирующее время. Мой благородный друг баронесса Саймонс, отвечающая за консульские дела Министерства иностранных дел, сегодня позже поговорит с семьями. Мы также находимся в тесном контакте с правительством Новой Зеландии, которое разделяет наше горе в связи с этим ужасающим актом, и с работодателями жертв, с которыми я встречался ранее сегодня в Министерстве иностранных дел. Точные детали инцидентов, приведших к трагическим убийствам, остаются неясными. Вполне вероятно, что жертвы были убиты в результате боевых действий между соперничающими с чеченскими силами. Однако я не хотел бы и не могу рассуждать дальше, пока факты не будут известны должным образом. Я считаю правильным, что семьи погибших должны первыми узнать, как только мы сможем установить, что произошло. И я уверен Палату, что прилагаются все усилия, чтобы докопаться до истины. Нестабильная и запутанная ситуация в Чечне не облегчит эту задачу. Российские власти признают, что их указ не касается Чечни, и чеченские власти не контролируют ситуацию. Чечня остается крайне небезопасной для британских официальных лиц, и было бы безответственно подвергать опасности жизни британцев, отправляя наших официальных лиц в этот район. Однако мы тесно сотрудничаем с российскими властями через наше посольство в Москве и посредством контактов на высоком уровне с высокопоставленными членами российского правительства. Сегодня наш посол в Москве встретился с министром внутренних дел России Сергеем Степашиным. Здесь я сделал бы небольшую поправочку от себя. Сергей Степашин — это тот самый Сергей Степашин, который начинал Первую русско-чеченскую, был активным участником начала Первой русско-чеченской войны и также Второй войны, да, когда в Чабан-Махи и Карамахи были установлены шариатские, неконтролируемые Россией населенные пункты. И сейчас, когда происходят разные террористические акты, в том числе убийство Александра Литвиненко в Лондоне, попытка убийства Скрипалей, сбитый малазийский Боинг, Россия всегда хочет участвовать в этом деле, всегда хочет знать все материалы дела, что было, как бы помогая в расследовании в этом деле. На самом деле, я не сомневаюсь нисколько, что в этом была большая ошибка английской стороны, вообще принимать услуги и посвящать Россию
принимать услуги со стороны России и посвящать Россию какие-нибудь в детали расследования, так как Россия является главным террористом, заказчиком этих похищений, убийств и всего плохого, что творилось на территории Северного Кавказа и непосредственно в Чеченской Республике Ичкерия. И вот мы видим, британцы не общаются с Масхадовым, но общаются со Степашиным. Как такое возможно было? Просто невероятно. С тех пор, как произошло похищение, Министерство иностранных дел активно 322 раз добивалось освобождения заложников. Мы стремились добиться прогресса, в частности, через наши контакты как с российскими, так и с чеченскими властями. Мы также поддерживали тесную связь с компанией и семьями. Гранж Телеком взяла на себя инициативу на месте и в соответствии с пожеланиями семей и в знак признания ее прочных связей через коммерческие контакты в Чечне. В свете этих трагических и жестоких убийств мы по-прежнему будем сотрудничать со всеми заинтересованными сторонами, но нашей первоочередной задачей является возвращение останков погибших их семьям. Мы ясно дали понять, что нам необходимо знать, что произошло и что делается для привлечения к ответственности тех, кто совершил эти отвратительные убийства. Правительство не успокоится, пока виновные в этом чудовищном преступлении не будут наказаны. В заключение я должен повторить прозвучавшие ранее призывы МИД ко всем британским компаниям. Внимание! Неправительственным организациям и частным лицам не ездить в Чечню. Это небезопасно. Британские, российские и чеченские власти не могут гарантировать безопасность иностранцев. Граждане Великобритании не должны туда ехать ни при каких обстоятельствах. Это то, чего добились те преступники, которые похитили и убили вот этих инженеров. Мистер Кич, я благодарю министра и премьер-министра за то, что они выразили соболезнования семьям, и я уверен, что вся палата присоединится к ним. Семьи настоятельно желают, чтобы останки заложников были возвращены как можно скорее для христианского захоронения. Поддерживаю усилия министра добиться этого через правительство России и власти Чечни. Теперь, когда чеченские власти сегодня подтвердили, что убийство было частью неудачной попытки спасения, заверит ли министр Палату представителей, что ни на каком этапе в будущем он не поддержит отправку британских граждан в Чечню? Согласен ли он с тем, что любую компанию, желающую направить своих сотрудников в такую неспокойную зону, следует отговаривать от этого? Знает ли министр, что Грейнджер Телеком, работодатель покойного, заявил, что получил неясный совет от Министерства иностранных дел? Расскажет ли он Палате представителей, что это был за совет, и заверит ли нас, что совет был дан сотрудникам? Он также расскажет Палате, какая охрана была обеспечена для сотрудников, пока они находились в Чечне. Будет ли он снова подчеркивать, что ни один британский гражданин не должен ехать в эту богом забытую страну? Мистер Ллойд, я благодарю достопочтенного джентльмена за его замечание. Я уверен, что все участники хотели бы выразить свои соболезнования семьям. Совет, который Министерство иностранных дел последовательно давало всем заинтересованным сторонам, включая Гранж Телеком, ясен и недвусмыслен. Просто действовать в Чечне значит подвергать жизни британцев риску. И британские граждане не должны ездить в этот регион. К сожалению, эти события подтверждают мудрость этого совета. Мы не знаем точных деталей и обстоятельств, при которых погибли люди. Мы знаем о слухах, но, к сожалению, слухов в Чечне предостаточно. Мы не были предупреждены о какой-либо попытке спасти заложников, и мы не советовали бы такую попытку, учитывая опасность того, что неизбежно будут вовлечены. Нашим приоритетом всегда была безопасность 4 человек. Наш совет, который до сих пор остается неизменным, заключается в том, что ни один британец не должен путешествовать в этот регион. Господин Флип Хаммонд, Ренемид и Вейбридж. От имени госпожи Лили Шоу
И я также благодарю министра за выражение сочувствия, благодарю Министерство иностранных дел и по делам сотрудничества за то, что оно взяло на себя инициативу в деле господина Стэнли Шоу, который, хотя и является моим избирателем, является гражданином Новой Зеландии. Сейчас не время для взаимных обвинений или обвинений. Гранд Телеком базируется в моем избирательном округе, и я прошу министра отметить активную ключевую роль, которую компания сыграла за последние пару месяцев в стремлении обеспечить освобождение заложников. Подтвердит ли министр, что совет, на который он ссылался и который был дан компаниям, главным образом состоит в том, чтобы привлечь внимание компании опубликованным советом для путешественников? На сегодняшний день в этом совете перечислены 16 стран, включая Судан, Алжир и Шри-Ланку, в которые путешественникам рекомендуется не ездить ни при каких обстоятельствах. Британские компании ведут бизнес во многом из этих стран. Посмотрел ли министр всю внутреннюю переписку Министерства иностранных дел по делам сотрудничества и все записи разговоров между его ведомством и компанией? Он абсолютно уверен, что компания получила недвусмысленный сигнал от британского правительства о своем присутствии в Чечне. Я посетил компанию с тех пор, как произошли трагические события. Извините. Мистер Ллойд, я ассоциирую себя достопочтенным, обращение к джентльменам, к своим избирателям и их семьям. Я придерживаюсь информации, которую я дал достопочтенному джентльмену ранее. Совет был однозначным. Я должен отметить, что Гранж Телеком встречалась с официальными лицами и Министерства иностранных дел напрямую, и не для того, чтобы говорить о других странах, таких как Судан. Я не хочу вступать в жаргон через Dispatch Box, но повторяю, что я абсолютно придерживаюсь мнению, что данный совет был конкретным и не мог быть неверно истолкован. Здесь, как вы понимаете, речь идет о том, что Гранж Телеком говорит, что у них не было запрета четкой рекомендации не посещать Чеченскую Республику. И сейчас Министерство иностранных дел говорит, что оно, министерство, оно говорило, был четкий сигнал по этому поводу. Вот у них возникли такие между собой разбирательства, виновны или нет. Но мы видим, что впредь четко, однозначно, ни в коем случае в Чечню нельзя ехать. Вот что сообщается нам. Ведь это не только налаживание жизни, удобств, цивилизации, скажем так, да, мобильная связь только тогда появлялась в нашей стране. Это ведь еще и гуманитарная помощь, которая должна была оказываться. Ведь похищались русскими, как мы потом узнали, русскими спецслужбами, похищались сотрудники Красного Креста. Было много других попыток похищения. Были убийства, были выкупы, опять же, за захват заложники и обмен потом этих людей на финансовые вознаграждения. Далее, миссис Шерил Гиллан, Чежем и Амершам. От имени оппозиции я присоединяюсь к министру и выражаю гнев и возмущение в связи с жестоким и хладнокровными убийствами Даррена Хаки, Питера Кеннеди, Рудольфа Петчи и Стэнли Шоу. Я согласен с министром в том, что мысли и сочувствие палаты должны быть прежде всего обращены к их семьям, которым приходится мириться с этими бессмысленными убийствами раздираемой войной регионе, который мужчины помогали восстанавливать. Это невероятно это сейчас читать. Вот сейчас мы читаем, и они недоумевают. Они нам приехали помогать. Но вся проблема в том, что была большая ошибка верить России. В России нельзя верить никогда. КГБ нельзя верить никогда. Они стояли за всем. За взрывами домов в 1999 году. Потом Тони Блэр приехал к Путину и перед его инаугурацией посещал с ним концерт. И вместе после всех этих событий. Неужели английские спецслужбы не доложили Тони Блэру, кто такой мистер Путин? И что такое КГБ? Неужели они этого не знали?
Я благодарю министра за подробности, которые он сообщил в переговорах, которые его ведомство ведет с властями в Москве. Видите, как идут переговоры. Но даст ли он нам лучшее представление о том, какие британские ресурсы он рассчитывает предоставить в распоряжение российских властей для установления того, кто несет ответственность за это злодеяние? Скажет ли он нам также, возможно, попытки прояснить, что было известно Министерству иностранных дел, когда ему стало известно, что велись отдельные переговоры об освобождении этих людей и консультировались ли по этому поводу с Министерством иностранных дел? Подтвердит ли министр сообщение о том, что компания, консультирующая переговоры с похитителями, была компания Control Risks? И скажет ли он, имел ли он какие-либо контакты с этой компанией? Подтвердит ли он дальнейшее, как мой достопочтенный друг члена от Ренимеда и Вейбриджа, господин Хаммонд, спросил его, действительно ли его ведомство давало четкие и недвусмысленные рекомендации Грейджерс Телеком, и что Министерство торговли и промышленности также консультирует компании, работающие в Чечне. Если да, можно ли сделать копии этого совета доступными? Скажет ли министр, как в советах, которые он дает по компаниям, он различает страны опасные и страны потенциально смертоносные? Есть ли в Чеченской Республике другие граждане Великобритании или стран Содружества? Если да, то какие советы им были даны? И есть ли планы помочь им безопасно покинуть республику? Прокомментирует ли он сообщение о том, что 10 человек до сих пор находятся в плену в Чечне? Наконец, какие уроки можно извлечь из этих трагических смертей? Будет ли министр изменять процедуру Министерства иностранных дел по информированию компании об опасности работы во враждебных регионах? Я вам позже еще, после того, как зачитаю это, прочитаю еще журналиста с Радио Свободы, который рассказывает, как нынешний министр нападения, а в прошлом министр МЧС, так называемый, который заметал следы взрывов домов в 1999 году за Путиным и Патрушевым, своих же граждан в своих же домах, мистера Шойгу, который просто практически насильно вручал кассеты разным представителям и журналистов, и разным дипломатам, и другим иностранцам с казнями, с отрубаниями пальцев, голов, рук, разными вот этими страшными кассетами, которые записывались с похищенными людьми. И прям Шойгу насильно, чуть ли не насильно там, как и говорится, просто вынуждал взять эти кассеты. Также Путин, известный террорист, который демонстрировал на встрече с журналистами вот эти страшные кадры. Такие страшные кадры, что одному из журналистов даже стало плохо. Невероятно, вот сейчас по протяжению столько времени, 24 лет, вот это все понимать, осознавать, с кем имели дело и как наивны были мы все. Мистер Ллойд, позвольте мне еще раз со всей настойчивостью заявить, что я абсолютно не сомневаюсь в том, что данный совет был, то есть имеется в виду совет «Не ездить в Чечню», был недвусмысленным и ясным и мог привести только к выводу, что Чечня является слишком опасным местом для действий, что британские граждане не должны были там быть. Вопрос о пересмотре характера этого совета не стоит. Это уже очень ясно и по-прежнему актуально для любого, кто ищет нашего совета. И более того, для любого, кто его игнорирует. То есть, мистер Ллойд говорит, что все, в Чечню никому из англичан, из британцев ни в коем случае ездить уже нельзя. И что ранее об этом они говорили, и что впредь, что вот четко, сейчас он уже, по крайней мере, четко мы видим, что он об этом заявляет. Представитель Министерства иностранных дел. Нам известно, по-моему, еще о 2 британских гражданах, которые все еще находятся в Чечне. Наши советы им и тем, кто с ними работает, снова были четкими и прямыми, особенно в свете захвата заложников. Наши рекомендации этой организации были ясны и остаются ясными. О ресурсах, предлагаемых русскими, я повторяю, эта практическая реальность заключается в том, что приказы российских властей не так легко выполняются в Чечне. Вот почему мой
правый уважаемый друг министр иностранных дел Иванов попросил связаться с президентом Чечни Масхадовым, чтобы чеченские власти начали расследование случившегося и привлекли виновных к ответственности. Мы постараемся распространить наше влияние на этот уровень. То есть тогда нельзя было никак оказывать никакое влияние. И как мы знаем, и сегодня даже Путин никак не может оказывать влияние. И Кадыров такой всевольный и всемогущий, что даже Путин его боится. Некоторые уже дописались до того, что говорят, Путин боится уже Кадырова. Позиция британского правительства по вопросу о заложниках и требованиях выкупа всегда была ясная. Мы не платим выкуп. Правительство подтвердило ту политику, которая проводилась при предыдущем правительстве на раннем этапе в интересах британских граждан, и это правильно. Мы также не советуем другим платить выкуп. Как правительство мы не участвуем в никаких переговорах. Грейнджер Телеком связались с лицами, ответственными за захват заложников, и активно добивались освобождения таких заложников, поскольку этот вопрос изначально должна решать компания. Я не могу предоставить какие-либо подробности процесса этих переговоров. На данном этапе правильно и уместно предоставлять семьям информацию до того, как она станет достоянием общественности. Компания согласилась со мной, что семьи имеют право на максимальную откровенность и в предоставлении любой информации, необходимой им, чтобы справиться с их почти невыносимой потерей. Миссис Анджела Браунинг, Тивертон и Хонитон. Могу ли я поблагодарить министра за его соболезнования Руди Пэтс и его семье, которые проживали в моем избирательном округе? Министр сказал, что расследует этот вопрос. Эти бессердечные и трагические смерти заслуживают тщательного расследования, которое поможет нам, если нам когда-нибудь снова придется пройти через что-то подобное. Обращаю внимание министра на конкретную информацию, заслуживающую пристального внимания. Он сказал, что Министерство иностранных дел не было предупреждено о попытке спасения заложников. Я знаю, как трудно расшифровать сообщение о том, что произошло. Однако, вчера русское отделение службы наблюдения BBC Кавершеме передало мне заявление, которое оно распространило в 6 часов 15 минут в воскресенье от главы чеченских спецслужб, из которых следует, что им было известно, где находятся заложники в хуторе на улице Российской земле недалеко от чеченской границы, и ожидали, что российские силы, скорее всего, проведут спасательную операцию. И ясно, что это нужно исследовать, учитывая, что эта информация была в открытом доступе в 6 часов 15 минут утра в воскресенье. То есть представитель, глава нашей разведки, чеченской разведки, к сожалению, фамилию здесь не указано, я не знаю, кто был тогда главой чеченских спецслужб, он сообщил российским коллегам, что заложники британцы находятся на территории России, на границе Чеченской Республики. Скорее всего, речь идет о Дагестане. Но только предположение, что это Дагестан. Это могли быть и другие, это мог быть Ставрополь, но чаще всего это был тогда Дагестан, потому что там орудовали банды, которые как бы боролись с захватом заложников и сами занимались захватом заложников. И вот после этого они были казнены. После того, как информация была передана российским коллегам, так называемым. Мистер Ллойд, я благодарю достопочтенного дама тоже за выступление слова. Я понимаю, что для нее и для других представителей избирательного округа это трудное время. 4 члена парламента, которые принимали самое непосредственное участие, видели меня несколько недель назад, именно потому, что хотели выразить свою озабоченность. Достопочтенная леди должна признать, что Чечня это регион, где почти ежедневно ходят слухи, претензии и встречные претензии. К сожалению, в отчете, который она зачитала, нет ничего необычного. Такой отчет не обязательно сразу приводит к каким-либо практическим действиям. Я знаю, о каких заявлениях и, безусловно, обязуюсь докопаться до сути дела, чтобы составить воедино правильную картину произошедшего и посмотреть, есть ли уроки. В контексте сегодняшней Чечни мы имеем дело не с государством, организованным так, как можно было бы ожидать в другом месте. Мы имеем дело с ситуацией, когда бандитизм является верховенством закона. К
сожалению, именно этим бандитизмом были убиты наши граждане. Далече ночи. Ян Тейлор, Эшер Ултон. Министру известно, что родители Дерина Хикки работают и живут в моем избирательном округе. И я благодарен министру за его соболезнования, которые я очевидно разделяю. Хикки пережил очень трудное время, как и семьи других заложников, и никаких новостей было легче получить. Я ценю тот факт, что министр объяснил трудности, с которыми сталкивается наше посольство в Москве в контактах с людьми в Чечне. Во-первых, согласится ли министр, не вдаваясь снова в детали того, в какой форме уведомление могло быть направлено компании, что контракт был очень существенным контрактом с очень серьезной компанией Granger Telecom, которую она выполняла совместно с инженерами БТ. И что, следовательно, правительство должно было хотя бы осознавать его значение посреди Чечни, имея в виду его положение по отношению к России. Во-вторых, давались ли чеченским властям какие-либо указания или советы, когда они начинали поиск этих 4 человек? Были ли какие-либо военные предложения о помощи в плане совета? Это случилось бы не в первый раз, но это было бы полезным для дома и для родителей понять. Конечно, опять же, если я так читаю, это связано с Google переводом. Иногда можно чуть-чуть неправильно, но не совсем правильно перевод происходить. Наконец, есть ли способ улучшить связь с Чечней? Какова сейчас ситуация с Россией? Какие уроки нам нужно извлечь? Некоторые другие части бывшего Советского Союза находятся в значительном беспорядке. Я считаю, что Министерство иностранных дел теперь должно разъяснить свои указания работникам по ключевым контрактам, выигранным британскими компаниями. Есть ли какие-либо мысли о том, что эти рабочие могут подвергнуться риску где-либо в этом регионе? Мистер Ллойд, хотя я признаю важность контракта для вовлечения в него компании, я должен еще раз повторить четкий и недвусмысленный совет Министерства иностранных дел. Британские граждане не должны работать в этой области. В конце концов, как правительство свободного общества, мы не имеем права принуждать наших граждан, кроме как давать такие советы. Понятно, что я воспользовался и воспользуюсь случаем, чтобы повторить всем заинтересованным лицам, что Чечня – опасное место. Британских граждан там просто не должно быть. Однако я бы также сказал Палате представителей, что дело было не просто в обмене нотами. Гарант Телеком действительно встречалась с представителями Министерства иностранных дел, которые дали этот совет в очень ясных выражениях. Во всем этом нет никакой двусмысленности. Я думаю, что я уже говорил, что значительное количество раз достопочтенный господин спросил о наших отношениях с чеченскими властями. Нет, никакой военной поддержки мы не предлагали. У нас не было легких путей, потому что мы знали, где находится 4 заложников. Поток информации почти отсутствовал. В таких обстоятельствах наш совет мало что дал бы. Очевидно, что в любой ситуации мы сегодня будем рассматривать наилучший способ освобождения наших граждан, и разные обстоятельства могут предлагать разные возможности. Однако в этом конкретном случае британское военное вмешательство было бы чрезвычайно опасным и поставило бы под угрозу дальнейшей жизни британцев. Более того, я не думаю, что мог бы гарантировать, что результат будет таким, к которому стремились сторонники этого курса. Далее говорит мистер Дуглас Хотт, Слифорд и Норт Хайкхэм. Это ужасное преступление. Это напоминает о захвате заложников, которое произошло на Ближнем Востоке около 10 лет назад. Согласен ли министр? Он действительно так сказал, что взятие заложников поощряется уплатой выкупа. Поэтому примет ли он нашу очень решительную поддержку и его заявление о том, что выкуп не должен выплачиваться? И согласится ли он тем, что британское правительство никогда не будет участвовать в выплате выкупа? Сделает ли он все возможное, чтобы побудить правительство других стран проводить ту же политику? И сделает ли он все возможное, чтобы отговорить все стороны даже от мысли о выплате выкупа? Как мы знаем, это я уже говорю от себя, что многие страны, многие правительства не ведут переговоров с террористами и тем более не выплачивают выкупы за киднеппинг, за захват заложников.
И в России за это очень... Это чисто русский бизнес, скажем так. И этот бизнес имеет очень давнюю традицию в русском обществе, в русском государстве. Еще со времен Большой Кавказской войны и раньше, и позже русские захватывали чеченцев в плен, брали аманаты так называемые и требовали большие выкупы от людей, от чеченцев, ну и других кавказцев. То же самое было и в последней, в новейшей истории войнах, в первой русско-чеченской войне. И после этой войны во всех захватах заложников всегда принимали участие российские специальные службы, правоохранительные органы, так называемые правоохранительные органы, которые всегда были в доле. Чаще всего они давали наводку, они сами захватывали людей и получали деньги, уже подставляя чеченцев или чеченоговорящих каких-нибудь, или кавказцев других. И таким способом они способствовали развитию вот этого захвата заложников. И все списывалось на чеченцев. Чеченцы повелись на это. Не велась работа против этого, и как мы видим, и как мы знаем, мы чеченцы знаем, что в нашем правительстве были люди, которые занимались этими делами, принимали в этом участие. Так, Дуглас Хот. Так, мистер Ллойд отвечает. Я искренне благодарен за это вмешательство, потому что оно поднимает вопрос первостепенной важности, заключающийся в том, что система, в которой захват заложников и систематическая выплата выкупа не дает никаких преимуществ. Это просто поощряет захват заложников. Весь мировой опыт свидетельствует об этом. Продолжение политики, ясно дающей понять всем сторонам, что как правительство мы не будем платить или санкционировать выплату. Выкупы важны, и важно, чтобы они были ясными и понятными. Да, конечно, мы ищем и будем искать сотрудничество других правительств в проведении точно такой же политики. Доктор Джулиан Льюис. Нью Форест, Восток. Я уверен, что вся палата благодарна министру за то, как деликатно и мрачно он отвечал на вопросы. Не присоединится ли он ко мне, настаивая на правильности, и достопочтенные депутаты должны сочувствовать положению, в котором находится руководство Чечни. Ей угрожают чеченские бандиты, мусульманские фундаменталисты и русские, чьи ужасные бомбардировки их стран привели к царящему там хаосу. Согласится ли он со мной, министр, что понятно, что руководство Чечни отчаянно нуждается в помощи Запада для восстановления страны, и что мы должны воздать должное тем людям, которые были достаточно храбры, чтобы попытаться помочь ей. Мистер Ллойд, нет сомнения, что достопочтенный комментарий джентльмена о трудностях, с которыми сталкивается рядовой гражданин Чечни и чеченское правительство, имеет большое значение. Положение чеченского правительства действительно далеко от нормального управления. Мы настоятельно хотели бы обратить внимание чеченских властей на тот факт, что если они хотят получить помощь в восстановлении своей страны, жизненно важно, чтобы такие ужасные убийства были завершены успешным арестом и судебным преследованием заинтересованных лиц. Без этого такие страны, как Великобритания и сама Великобритания, не будут уверены, что ситуация в Чечне когда-либо будет такой, когда мы сможем перейти к практической помощи. Это заседание, которое было 9 декабря 1998 года. До этого было другое заседание, его я вам сейчас зачитывать не буду, которое состоялось 29 ноября, потому что слишком много у меня есть еще вам что сказать, и хочется все это сообщить за раз. Так, я бы хотел вам про генерала Шаида Баргишева. Это начальник специального подразделения полиции по борьбе с похищениями людей. О нем сказать. И еще одном герое, который получил ранение, попытался защитить инженеров, британцев и новозеландца от похищения. Это BBC News.
5 октября 1998 года, то есть через 2 дня после похищения. Еще они не казнены, только похищены. И вот нам BBC News сообщает следующую новость. Утверждается, что 3 британцев и их новозеландский коллега, взятые в заложник в Чечне, неоднократно проигнорировали дипломатические предупреждения не отправляться в раздираемую войной Российскую Республику. Почему она российская, остается загадкой, правда. И вот эта двусмысленность, да, я, конечно же, всю ответственность возлагаю на нас, на чеченцев, за эти похищения, за все, что происходило, на наши власти. Это нельзя никак уйти от той ответственности, которая лежит на нас, на каждом чеченце, не только на нашем правительстве, на каждом чеченце. Несмотря на то, что, конечно же, это были провокации, это было потакание террористам, захват в заложники, выплаты им денег. И при всем при этом я не снимаю ответственности и на наивности, недальновидности Запада, который договаривается с русскими, который считает, что в Чеченской Республике бандитизм, он имеет там чеченский бандит и радикальные исламистские корни имеет, что тоже было правдой. Но это было не только такой правдой. Это не из-за только бомбардировок Грозного. Все это делалось с подачи российских спецслужб. Этим занимались. Да, были разные группы, которые не подчинялись никаким ФСБ, ничего. Но для того, чтобы получить выкуп, им все равно приходилось выходить на разных там силовиков российских и так далее, чтобы получать эти выкупы. И также, конечно же, не снимается ответственность нашего правительства, которое принимало в этом участие. И как ходила такая легенда, или как это называется, там рассказ, что по борьбе с терроризмом, у нас Хултыгов, по-моему, тогда занимался вот этими вещами, захватом заложников, боролся с этим. И когда ему сказали, почему ты не арестуешь всех, и было заседание правительства, он сказал, вы все здесь арестованы. Это многое что объясняет, которые там находились. Так, была такая байка, не знаю, насколько это правда. Конечно, не все были замешаны, многие погибли, сражаясь с этими преступными элементами, но что было, то было. И меня удивляет наивность, меня удивляет недальновидность таких великих, таких мощных государств, как Великая Британия, как другие западные страны, которые не могли этого не видеть, у которых мощные спецслужбы. Ну, что было, то было. Дальше читаем. Утверждается, что строй британцев и их новозеландских коллег, взятые в заложники, неоднократно проигнорировали дипломатические предупреждения. Говорят, что телефонные инженеры Даррен Хикки, Питер Кеннеди, Руди Петчи и новозеландец Стэн Шоу даже не зарегистрировали свое прибытие чеченскими властями. 3 мужчин работают в фирме Гранж Телеком из Сурея, и им поручено установить коммуникационную инфраструктуру для Чечен-Телекома и правительства Чечни. Питер Кеннеди, 4-й человек, бывший сотрудник БТ, чьи специальные навыки в области спутниковой связи привели его в Чечню по краткосрочному нештатному контракту. В воскресенье они были взяты в заложники группой из примерно 20 вооруженных людей после перестрелки с их телохранителями. Родственники мужчин заявили, что были потрясены этой новостью. Босс Грейнджер Телеком сэр Рэй Верт в заявлении, сделанном в обеденное время в понедельник, опроверг предположение о том, что он проигнорировал Совет Министерства иностранных дел вывести мужчин из страны. Были приняты меры предосторожности, сказал он, включая развертывание вооруженных сил на местах. Он также дал понять, что мужчины полностью готовы к условиям Чечни. Грейнджер много лет действовал в тех частях мира, где условия несколько трудны и часто являются предметом предупреждения Министерства иностранных дел. 24 вооруженных охранника. Чечен Телеком
Телеком обеспечил массовую охрану для обеспечения безопасности наших людей, включая предоставление охраняемых помещений и 24 вооруженных охранников. Он сказал, что 3 сотрудников были хорошо подготовлены к этой работе. Стэн Шоу проработал в компании 3 года, а Дэрен Хилл, 26 лет, и Руди Пэтси, 42 лет, присоединились к компании около 6 месяцев назад. Все они не раз бывали в Чечне в рамках этого проекта, и Стэн Шоу и Руди Пэтси имеют большой опыт работы в сложных условиях по всему миру. Представитель British Telecom сказал, что господин Кеннеди также имел опыт работы в подобных условиях и работал в ряде телекоммуникационных компаний в ряде стран, включая Россию. Господин Кеннеди подвергался тем же мерам безопасности, что и команда Granger Telecom. И, как говорят, знал о самых последних предупреждениях Министерства иностранных дел. Говорят, что у него был очень короткий контракт, примерно на неделю. Министерство иностранных дел предупреждения были проигнорированы. Министерство иностранных дел подтвердило, что Granger Telecom неоднократно предупреждала об опасности работы в Чечне. Представитель сказал, последний раз компания была проинформирована о ситуации в августе. Министр иностранных дел Дерек Фатчет добавил, мы сделали все необходимые предупреждения. Мы не можем помешать британским гражданам не послушаться этому совету. И Granger Telecom не последовала этому совету. Он добавил, что ни одна другая британская компания не оказалась в подобных обстоятельствах. Итак, похищение началось, когда около 20 человек в камуфляжной форме напали на дом мужчин в столичном Грозном, в Джохаре, то есть. Телохранители открыли огонь, но остановить похищение не смогли. Сообщается, что один из телохранителей несколько нападавших получили ранения, но неизвестно, пострадал ли кто-либо из инженеров. Начальник специального подразделения полиции по борьбе с похищением людей генерал Шаид Баргишев заявил, что силовикам известны личности виновных. Сообщается, что подразделение милиции допрашивает персонал больницы в городе Урус-Мартан на юге центральной части Чечни, где, как предполагается, лечился один из раненых из нападавших. Похищение произошло всего через 2 недели после того, как 2 британских сотрудника по оказанию помощи, Камила Карр и Джон Джеймс, были освобождены чеченскими повстанцами после 14 месяцев в плену. Сестра Камила Карр, Александра Литтл, которая возглавляла громкую кампанию по освобождению пары, сказала, я надеюсь и молюсь, чтобы их освобождение произошло раньше, чем быстрее. Далее я вам еще зачитаю небольшой, последнее, что я вам сейчас зачитаю. Это статья Independent. Эндрю Бэнкбом, 6 октября 1998 года. Итак, я выдержку только зачитаю. Министерство иностранных дел теперь наверняка попытается оказать давление на российского премьера Евгения Примакова, чтобы он поднял вопрос о положении заложников во время запланированной на субботу встречи с президентом Чечни Асланом Асхадовым. Удастся ли им это, неизвестно. Вчера российское правительство, которое сейчас менее откровенно прозападно, чем его предшественник, дистанцировалось от этого дела. Министр внутренних дел Сергей Степашин, один из виновников катастрофической чеченской войны, создавшей нынешний хаос республики, заявил, что никаких твердых планов поднимать этот вопрос нет. Он даже обвинил британцев в том, что они находятся в Чечне, не сказав об этом российским властям, которые до сих пор тщетно настаивают на том, что республика является частью Российской Федерации, несмотря на ее унизительное поражение в 21-месячной войне. Но у россиян и своих проблем хватает. Не в последнюю очередь убийство Акмаля Саидова, представителя правительства, захваченного в Чечне на прошлой неделе. Обнаружение его тела с приложенной запиской, в которой он обвиняется в том, что он является русским шпионом, вероятно, станет решающим фактором в любых переговорах с чеченцами. Не помогает делу и растущее число вопросов о том, может ли что-нибудь сделать слабый, стремящийся к консенсусу президент Масхадов. Одним из возможных ключей к
этому, кто держит заложников, стали сообщения о том, что раненый похититель сдался в больницу Урус-Мартане около 20 милях от юга от Грозного. Этот район является оплотом известного бандита Арби Бараева, который, как считается, удерживал недавно освобожденных британских заложников Джона Джеймса и Камила Карр. Он известен своей безжалостностью. Передовая статья. Вот и всплыла фамилия Арби Бараева. На этом мне много что еще есть сказать, много информации, которая повторяется. Здесь я бы хотел еще отметить из Jamestown, с сайта jamestown.org, неспособность, выдержку небольшую, неспособность правительства президента Чечни Аслана Масхадова положить конец похищениям людей способствовала изоляции правительства и таким образом препятствовала его способности заручиться поддержкой на международном уровне. Даже самые смелые международные агентства по оказанию помощи ушли с Кавказа с 96-97 годах, потому что их сотрудники неоднократно подвергались нападениям Международный Красный Крест, Врачи без границ, даже Организация Объединенных Наций. Группы, испытывающие естественное сочувствие к жертвам войны, держат своих сотрудников подальше от мест страданий, в основном из-за похищения людей в Чечне. В принципе, я думаю, это очень многое объясняет и на многое проливает свет, почему нам не помогали. И кто-то виновен в этом, кто-то виновен в том, что чеченский народ, который сам устал от этого, от этих похищений, ведь чеченский народ был первым, на кого нападали похитители людей, на много чего, даже стыдно говорить, до чего доходили вот эти похитители, которые выкрадывали много вещей, которые происходило. И чеченцы отвернулись от правительства Масхадова, отвернулись от людей, которые которых вчера они выбирали, поддерживали. И это говорит о том, что велась целенаправленная работа, и были полезные идиоты, но это было полбеды. Были люди, которые целенаправленно действовали в угоду России, в угоду дискредитации чеченского государства, молодого государства. И вот здесь, в этой статье, говорится о том, о чем я вам говорил только что, про действия Шойгу и других. Российское правительство использует свидетельства похищений, видеозаписи изувеченных и казненных заложников для поддержания античеченских настроений внутри страны и отражения критики за рубежом. Я помню, как Сергей Шойгу, министр по чрезвычайным ситуациям России и политический союзник Владимира Путина, чуть ли не насильно пихал эти кассеты членам делегации ПАСЕ, посетившей Дагестан год назад. Еще один памятный случай произошел в конце 1999 года, когда тогдашний премьер-министр России Владимир Путин включил жуткую кассету на специальном просмотре для западных журналистов во время визита в Осло, в Норвегии. Один журналист потерял сознание во время показа и выставил себя на посмешище некоторых российских СМИ. У меня сохранилась видеозапись, которую посредники принесли нам через несколько недель после похищения моего зятя в Джохаре. Кто-то щелкает пальцем за камерой, и мы видим лицо Рашида и синяка. Это рассказ Тимирбулатова, у которой также были похищены люди. Я больше не буду читать, это очень много здесь можно читать. Это статья независимого журналиста Северного Кавказа Наби Абдуллаева, jamestown.org называется этот сайт. Здесь были выплачены, здесь сообщается, что в 1998 году за Винсента Каштеля, сотрудника ООН, то самое ООН, в которой мы хотели, чтобы нас признали, за которого выплатили $4 миллиона
и за этого сотрудника ООН по оказанию гуманитарной помощи. Фактически чеченский народ находился на грани голода, в тяжелейших условиях, в тяжелейшем материальном, экономическом упадке находилась страна после разрушительной войны. А после начала войны, Второй русско-чеченской войны, в Чечне начался голод. Фактически в прямом смысле голод начался. После межвоенный период еще как-то люди пытались выжить. А уже когда началась война, уже начался голод. Так кто виноват в том, что происходило? Кто виноват во всех этих преступлениях страшных, которые потом Россия совершала? Да, Россия, конечно же, 100% виновата. Виноваты ли наши руководители? Виноваты ли люди, которые сотрудничали с российскими спецслужбами? Виноваты ли они? Им нужно тоже, наверное, задуматься, виноваты ли они. А похищение людей – это только маленькая видимая часть айсберга. Похитители людей – это обычные криминальные элементы, которых просто никто не останавливал. Почему это сейчас можно было сделать? Почему нельзя было это сделать тогда? Ладно, перейду к вашим вопросам и вашим комментариям. И потом, если опять сейчас мы время не выходим за эфир, я вам зачитаю Валерию Ильиничну Новодворскую, которая рассказывает про взрывы домов. Так, я отсюда почитаю, друзья, потому что мне будет так удобнее. Ваши комментарии можете писать, друзья. Так, Лечи Дадаш. Я знал двоюродного брата Арби Бараева, Саид Амина Бараева, который хватил смертельный инфаркт от творимых бесчинств этих ублюдков. Владимир Полищук. Запад, думая о чеченском терроризме, верил в стереотипы навязанные РФ. К сожалению, эта ошибочность стоила сотни жизней людей, в том числе детей. Сотни тысяч, Владимир Полищук, сотни тысяч жизней. Генерал Генардук, так, это не мне, Фриман, антипутинизм. Потрясает невероятная дремучесть и дикость российской власти, оппозиции и подведомственного ей народа, больного имперской чумой величия русского мира. Аду Давлетюк, да здравствует шариатский Швабрастан, Батила. Так, Фриман, антипутинизм. Лакмусовая бумажка – это проявитель-индикатор. Чечня и Крым. В данном конкретном частном случае проявили пороки российской власти, русского народа, больного имперской чумой величия. Уже ничто не потрясает, просто болит за тех, кто болеет, говорит Сирена НХЧ. Очень жаль, что никто не поддержал Ичкерию, Вардас Паварда. Грейт Грут, я даже не слышал такой, Аслан Баркал. Ибраим Никархо, шариатская Швеция скоро настолько либералистируется, что на разноцветный флаг свой игиловский логотип прилепит. Впрочем, подписчики, одурманенные козлиной бородкой и риторикой, готовы проглотить и не такое. Вардас Паварда. Запад поддерживает Рашку, очень жаль. Да, Маждада отбираюсь Бахтич на Цхамелдеш Цагиншун. Чем он отличается от Кадырова? Маждада говорит. Владимир Полищук. Убийство британцев и новозеландца – результат доверчивости цивилизованных стран, потомка ордынской системы власти.
Как найти? Багдадича именно после Первой войны Хильёл-хан для нас было самое трудное время. Ни до, ни после. Вообще никогда не было такого. Но это время прям необычно тяжелое время. Да. Царь Масхадой Цахум Даца Довайтер Масхадой Цахум Наца Довайтер Бо. Да, Бадукай. Сейчас президент, когда выбирали президента, сказали, что все поддержим. А потом устраивали митинги против Масхадова. Вместо того, чтобы разрываемое послевоенное время поддержать Масхадова, начали против Масхадова. Все. Да, лазват обалдуя бельчери. Беллешем до конца чекбойлер. По крайней мере, они были честны и искренни в своих побуждениях. Ичкери, ассалам алейкум, Саваш. Ва алейкум ассалам, Ичкери, Машволь. Владимир Рабинович, мы все были слепы и верили Роспропаганде. Мы все просим прощения у чеченского народа, что думали о вас плохо и даже ужасно. Все будет Дудаев, все будет Ичкерия. Спасибо, Владимир. Спасибо. Да поможет тебе Аллах, Ичкери. Дерей свой Ичкери. Да луэн водуэль. Да ночью оман водуэль луэн Ичкери. Да, Масхадова постоянно подставляли эти мудаки, которые хотели славы и денег, думая, что они на правильном пути. Так, как только Масхадов совершил турне по западным странам, Удугов объявил джихад кефиром и комбайном. Да. Самое главное, после всего этого, не анализируя, не понимая, есть кронпринц, как его называет Альви, который продолжает также наивно доверять этим людям, также с ними якшаться и так далее. Я не знаю, как объяснять этим людям. Мы просто должны, наверное, оставить этих людей в покое. Они никогда не приносили пользу и не будут приносить пользу. Мы просто должны двигаться в нашем направлении. Тот центр силы, который мы создаем здесь, на этом канале, собираясь вот все мы вместе, мы должны двигаться в прозападном, демократичном, правовом направлении и всячески пресекать любые поползновения с их стороны, и кто не придерживается демократической правовой конституции нашей Ичкерии, просто не поддерживать с ними. Они имеют право на свое мнение, но мы не должны никакие контакты с ними не вступать. После ознакомления с этими материалами, я думаю, мы должны четко уже понимать это. Совершенствоваться, говорит. Так, я не хочу, чтобы мы мотивировались только лишь чувством, то есть духом. Чтобы нас понимали, нужно учиться и совершенствоваться. Мужчины, учитесь. Так, не забываем поддержать Аслана, говорит Эд Мамедов. Эд, привет. Привет, Эд, салам тебе, брат. Так, друзья, я в прошлый раз просто не зачитал, у меня такое бывает, когда бывает много материала, много что есть сказать, потом, когда в живом диалоге, в живом общении возникает ситуация, когда выходишь за время и отвлекаешься, и на один вопрос можно отвечать там по 30 минут иногда. Поэтому я вам тогда про Новодворскую не сказал. Сегодня я бы хотел бы обязательно вам рассказать прочитать касающуюся про взрывы домов 99 года Валерии Ильиничны Новодворской, ее высказывание. Эта женщина опережала свое время. Это была совестью русского народа. Эта женщина, которую, как обычно, в русском обществе не оценили. Она с 18 лет попадала в советские психушки, перенесла тяжкие испытания, но осталась верна принципам, которые у нее были: гуманизма, человечности, демократии. И большим уважением я отношусь к этой женщине. Она сейчас уже нет ее на этой земле. Пусть земля ей будет пухом. Я хотел бы зачитать вам
ее высказывания. Есть и длинные, и короткие, но я постараюсь два не очень длинных вам зачитать. Итак, минеры ошибаются только один раз. 2007 год, News Times, сайт называется .ru, 17 сентября 2007 года. Валерия Ильинична Новодворская. 8 лет назад в России было тихо. Отгремела закончившаяся спасительными хасавюртовскими соглашениями Первая Чеченская война. Ельцин назначил Путина премьер-министром. Впереди были выборы. И вдруг начали взрываться дома в Москве, в Волгодонске. А один в Рязани не взорвался, потому что жильцы накрыли в подвале кое-кого кое с чем. Нам, конечно же, сразу же сказали чеченский след, Шамиль Басаев и прочее. И что еще они могли сказать? Ведь Березовский до Лондона еще не доехал. Это было очень глупо и неправдоподобно. После вывода войск и хасавюрта, независимость де-факто, Шамиль Басаев и же с ними вдруг решили напомнить о себе федералам и снова вызвать огонь на себя. Причем дома были отнюдь не элитные. Ни генералы, ни министры, ни сотрудники ФСБ там жили, а жили обычные небогатые горожане. Горожане. А чеченцам не за что было им мстить. Как дело измены, как совесть тирана, осенняя точка темна. Эта старая песня из 19 века очень даже подходит к нашим обстоятельствам. И измена государства, и мрачная совесть, если не самого тирана, то его ночных, подпольных, сумеречных спецслужб. А какое оружие у мрака? Оружие мрака – гексоген. Тот самый гексоген, который потом обнаружили жильцы в Рязанском подвале. Много мешков с гексогеном. И гексоген был не один, при нем оказался сотрудник ФСБ. Не только сапер ошибается один раз. Если минер попадается на глаза минируемым, то его везде и на всех широтах становится его последней ошибкой. Везде, кроме России. Объясняя данные спецслужбами и разными государственными инстанциями, и щедро показанные еще свободным ТВ, были перпендикулярны друг другу, и в любом суде присяжных Запада спровоцировали бы обвинительный вердикт, причем не против мифических чеченцев. Первое. Какие-то солдаты хотели попить чай с сахаром, и вместо него по ошибке стащили гексоген, хотя в подвале дома чайной не было. Второе. Проводилась операция ФСБ по имитации теракта с целью укрепления бдительности. Третье. Никакого гексогена не было. В подвале лежал сахар, а все домыслы принадлежат клеветникам России. Четвертое. ФСБ предотвратила теракт. Это достойного пера Достоевского. Тут дело фантастическое, мрачное, дело современное, нашего времени случай, когда помутилось сердце человеческое. У нас нет других улик, кроме этого подвала. Доказательств такого рода появляются через десятилетия, когда рушатся царства и рейхи, а свидетельства заслушивают уже на Нюрнбергском процессе. Много нового интересного узнали немцы о своем государстве в ходе этого процесса. И подсудимые-то не знали о другом конце вертикали власти. Недаром же Шпеер был так потрясен, что просил приговорить его к смертной казни. Но кое-какие факты у нас есть. Даже кроме рязанского чаепития, Сергей Ющенков привез в Россию из Лондона 1000 видеокассет с фильмами о взрывах домов и стал членом комиссии по расследованию этих самых взрывов. Его убили средь бела дня во дворе собственного дома. Михаил Трепашкин, работавший в той же комиссии, в 2003 году оказался в заключении якобы за разглашение гостайны. Его сейчас добивают в лагере, отказывают ему в лечении астмы. Юрий Щекочихин, член той же комиссии, умер от подозрительного недуга, похожего на отравление талием или полонием в том же 2003 году. Чеченская война номер 2 началась как по маслу и кончилась очень большой кровью и пировой победой путинизма в Думе, в Кремле и по всей России, по всей Руси. В результате взрывов жилых домов по улице Гурьянова и Каширском шоссе
и в Москве 8 и 13 сентября 1999 года погибло 243 человека, ранено 1742. При взрыве жилого дома в городе Волгодонске Ростовской области 16 сентября 1999 года погибло 64 человека, более 100 ранено. События в Рязани произошли 27 сентября 1999 года. И далее сразу же в контексте убийств у этих инженеров я специально поэтому хотел вам сегодня об этом рассказать и соединить это все с ФСБ, потому что за этим всегда торчат длинные уши террористической банды ФСБ. Нас призывают обвинить там одного Кадырова и так далее. Нет, Кадыров это всего лишь топор в руках террориста, в руках убийцы. И жаловаться, что всего лишь топор тупой и нужен другой топор, не тупой, это обманывать самих себя. Россия то государство, которое никогда не будет сама свободным. Оно никогда не будет. Русскому народу не нужна свобода. Русскому обществу не нужна свобода. Российское государство должно быть разделено на несколько государств, где люди сами будут, где Татарстан будет определять, и где не русские будут во главе государства находиться. Да, они могут управлять государством, они должны, обязаны, им должны предоставить такая возможность. И никакой дискриминации ни в Татарстане, ни в Якутии, или в Бурятии, или в Чеченской республике. Дискриминации никому не должно быть. Но это государство должно перестать существовать. А террористическая банда ФСБ, которая повинна убийствам, гибели сотен тысяч, миллионов людей, эта террористическая организация должна быть осуждена, как когда-то был осужден всем миром нацизм на Нюрнбергском процессе. И нам никогда не договориться с русскими, и нам не надо договариваться с русскими, потому что нет смысла договариваться с теми, кто никогда не хочет и не будет никогда свободным. Единственное, что может спасти и чеченцев, и самих русских в самой России, это разделение этого государства на несколько государств. Только так мы сможем стать свободными, только так мы сможем получить свободу и независимость. Мы договаривались с русскими, и с царской Россией договаривались, и с коммунистами договаривались, и с демократами ельцинской. Это все, конечно, в кавычках. Демократы и все такое. И всегда мы сталкивались с КГБ, и с новым геноцидом и так далее. Нет смысла договариваться с Россией. Россия должна перестать существовать в тех границах, в том понимании географическом, в котором политическом, в котором она существует. И, конечно же, это должен сделать мир, это должна сделать Великая Британия, это должны сделать Соединенные Штаты Америки и все страны, которые Турция, и все другие страны, которые заинтересованы, Украина, которые должны способствовать, которые хотят, чтобы их дети, внуки, правнуки жили спокойно, цивилизованном, нормальном мире, где Россия не угрожает всем полониями, ядерными бомбами и так далее, атомными бомбами. Но вот так я это вижу, по-другому это никак нельзя договариваться с Россией, нет никакого смысла, еще раз говорю. Поэтому давайте я зачитаю вам «Большевик и Мальки», статью Валерии Новодворской на грани.ru.org. И на этом я свой стрим закончу. Будет очень интересно. Так, Валерия Новодворская, 24 февраля 2012 год. Большевиков у нас навалом, и каждый норовит что-нибудь национализировать, экспроприировать, деприватизировать. Конечно, чужое, а не свое. Вряд ли Владимир Путин собирается лично выплачивать штрафной налог на неправедно и незаконно праведную приватизацию власти и мат-средства, которую он с легкой ельцинской руки осуществил в своих
очень личных целях. До сих пор считалось, что национализацией и пересмотром итогов приватизации, придя к власти, займется тандем Зюганов-Удальцов. Но в ходе открытой и прозрачной избирательной кампании выяснилось, что наш главный будущий и прошлый гарант уже слегка обкусанной чекистами Конституции готов сам залезть на первый попавшийся броневик и провозгласить с этого ОМВОНа свои апрельские, то есть мартовские тезисы. Конечно же, кажется, что это не просто Владимир, а Владимир с мечами, крестами и бантами. Нам обещаны скорее пушки и танки, чем масло и колбаса, поскольку у нас всюду враги. Налево Эхо, направо Новая газета и 10 осталось площадей, остальные заняты хомячками. А если бы все чекисты последовали примеру СВРовца Юрия Кабаладзе, который конвертировал свою ужасную и вредную службу в прекрасную и полезную, сделанную из настоящего мяса докторскую колбасу, и занялся делом в прекрасной магазинной сети «Перекресток» и «Пятерочек», вот пример для подражания: перековать мечи на мясорубке. Мы тщетно молили Бога, чтобы Путин приобрел свой капиталец, какой-нибудь прииск, десяток ресторанов, отель на Лазурном берегу, пару-тройку нефтяных и газовых месторождений, дворцы на всех мировых курортах, несколько небоскребов. По подсчетам Бориса Немцова из брошюры «Путин. Итоги», у гаранта как раз на это хватает средств. И улетел от нас на голубом личном самолете, чтобы ему еще предложить в качестве выкупа, чтобы он поскорее убрался, не добивая несчастную страну. Если ему не надо девицу-красавицу, можно предложить свою кандидатуру. Могу предложить свою кандидатуру. Красоты, правда, не обещаю, но не все ли ему равно, кого загрызть в темном лесу? Однако он не поедет, он подсел на этот наркотик, власть над огромной страной. Ему хочется давить, унижать, порабощать, измываться. Где еще он найдет эти палаческие радости? Нам обещаны свеженькие ракеты, тепленькие танки с изюмом, истребители с марципаном, подводные лодки с орехами. Ах, вы говорите, без орехов? Тогда зачем он все это обещает мирному населению? А если он военный диктатор, тогда к чему он разыгрывает комедию с выборами? А то ведь одну такую президентскую программу мы слышали из уст персонажа старого доброго советского фильма «Джентльмены удачи». Персонаж был вором в законе, а играл его Евгений Леонов. Зачем Путин пишет такие длинные статьи? Сказал бы коротко: моргало выколю, пасть порву. А кому, кстати? Большинство ничего маленького и беззащитненького у наших границ нет. Страны Балтии, члены НАТО. У Молдовы и Грузии оттяпали что могли. А с Украиной нашей жалкой армией не справиться с боеголовками или без. Одно остается: порвать пасть собственной стране и выколоть моргало тем, кто смотрит за бугор. И шляются по Москве орды идолопоклонников до Лужников и обратно. Жаль, что морозы кончились и лавины не могут сойти на эти дружные ряды, а заодно на зюгановских демонстрантов и митинги Жирика и Кургиняна. Накрыло бы их снегом, как того стойкого шведа, который в сугробе прожил 2 месяца на все 12 лет путинского срока. А мы бы через 12 лет подумали, стоит ли этих мамонтов откапывать. Но на весь путинский, зюгановский и жириновский электорат в России снега не хватит, даже с добавлением Арктики и Антарктиды. Ясное дело, что оружие против перспективы 12-летней каторги – это бойкот мероприятий 4 марта. Пришедшим власть задаст только один вопрос: вы за массовку получите оформление, то есть бюллетень, и проходите на сцену, то есть к урне. А дальше прямо по писателю Зиновьеву: пепел просьба забирать с собой. Мы заранее проиграли и нашу жизнь, и судьбу сыграли в орлянку наши друзья Немцов и Рыжков, которые во враждебном Удальцовско-Бабуринско-Селезневском окружении направились в горки лакать медведевский чай. Бабурин и Селезнев те еще неформалы. Как динозавры среди более мелких и шустрых хищников из ЛДПР и КПРФ,
А Удальцов, которого я незаслуженно считала экстремистом, экстремист не пошел бы к Медведеву мальчиком на побегушках, даже принес президенту к чаю подметку. Хорошо, что не дохлую ворону, как один умный Ганс из сказки Андерса, пришедший свататься к принцессе за своим харчом. Непримиримая оппозиция оказалась вполне ручной. Она глотает голый крючок, не требует даже червяка. Хуже всего неопытного малька. Только бы уважали этих ходоков кремлевским чаем, как во время Калинина. И это побитое воинство с поджатым хвостом собиралось противостоять Путину. Это вопрос. Не хотите ли вы не хотите ли на их народное гуляние сходить? Тоже вопрос. Митинг им не разрешают повестки, так они собираются Масленицу вместе с памятником Марксу отмечать. Коммунисты будут угощать блинами с красной икрой, фашисты с черной, а демократы отсылают трехслойного мармелада. И руки тех, кто собирается за них взяться, на Садовом кольце заранее сосчитаны, оприходованы и конвертированы в очередной кремлевский полдник с болотными вождями. По себестоимости, как поет Жанна Бичевская, не меняли в ЧК, разменяли. Дополним Брехта. Несчастная та страна, которая имеет такую альтернативу. Путин, конечно, большевик, но противостоят ему в Горько даже не меньшевики, а просто пикейные жилеты, сующие диктатору в рот не только свой палец, но и наши головы. Валерия Новодворская, 24 февраля 2012 года. Это тогда, когда Навальный слил все митинги. А теперь Навального поддерживают. Считают его того вчерашнего националиста, фашиста, который выходил на русские марши, того, который ненавидит чеченцев и борцов за свободу, который сравнивал наших борцов за свободу с тараканами, ну, чисто по-фашистски, по-русски, как они это делали всегда, с тараканами, с крысами, пауками и так далее. И тогда Яшин, который сейчас большой такой оппозиционер, да, как хорошо Валерия Ильинична тут рассказывает про этих оппозиционеров. Здесь тогда только раскрылся Удальцов, ну, Яшин и остальные, и Собчак, и Навальный, все остальные раскрылись позже. Но русский народ, он может наступать на одни и те же грабли очень-очень много раз. Но я бы не хотел бы, чтобы мы наступали также вместе с ним на эти грабли. Поэтому русский народ закрылся в своей скорлупе и не принимает никакого участия, только поддакивает, делает вид и живет своей жизнью. Это тоже такой полный игнор происходящего в России. Но при всем при этом русский народ сам не сможет справиться. Запад, будет ли помогать Запад? Я очень надеюсь, что да. Я очень надеюсь, что Россия будет разделена на нормальные государства, где она будет соблюдать международное право. Может быть, несколько русских государств, может, это будет Дальневосточная республика, Московия это будет. Ну и, конечно же, Татарстан, Якутия, Бурятия, Чеченская республика, Ичкерия и Северо-Кавказские республики, если они захотят выйти. Я думаю, если им дать возможность бескровно, без угроз, без угрозы геноцида, многие согласятся покинуть фашистскую Россию. А мы будем прилагать все усилия, чтобы права людей во временно оккупированной Чеченской республике Ичкерия и других частях света, чеченцев в первую очередь, потому что самые ущемленные в правах это чеченцы, хотя права людей распространяются, конечно же, на всех, но нам бы хотя бы права чеченцев вывести на уровень хотя бы среднестатистических людей и граждан, на уровень их поднять. Но мы видим, что мало кто идет по этому пути. Но несмотря на это, как говорится, даже если весь мир против нас, мы должны делать то, что мы обязаны делать, и то, что мы видим и знаем
куда нам двигаться и как нам двигаться. Поэтому мы должны делать то, что должны делать. Как говорится, делай, что должен, и будь, что будет. И все будет Ичкерия. Спасибо, что смотрите, спасибо, что поддерживаете. Все будет Ичкерия. Адикюэль, Маш, Оль. Спокойной ночи. До свидания, друзья.